Сегодня 6 мая. Проехал опять трактор. Опять нам тут вон наворочил. Вот тротуар, по которому обычно люди ходят. Как вот можно сейчас пройти по этому тротуару после этого трактора? Была дорога нормальная. Вот как вот можно? Во. Вот как вот. И вон он сам трактор. Желтый прячется вон там он за ларьком. Вот что он наделал. Вот она, улица Горохова. Была нормальная сегодня утром. Сейчас уже ненормальная. Вот он, этот трактор выезжает. Вот мы сейчас быстренько приумножим этот трактор, как он выезжает. И все здесь пораздит. Вот так вот он и делает нам здесь дорогу хорошую. Это город. Улица Коммунистическая, перекресток Горохова. Дачники ездят, постоянно пыль, грязь, все летит на дома. Но никто ничего не делает. Только вот трактор раз в неделю ездит. И нормальную нам дорогу, сухую уже, примятую, бороздит, чтобы машины дальше разбивали и все на дома летело. У нас здесь дети живут, пожилые люди. Но я думаю, правительство посмотрит это видео, сделает для себя что-то, то, что хоть как-то может заасфальтирует нам эту дорогу когда-нибудь.